Друзья, всем привет! Это хороший подкаст. И по традиции мы приготовили для вас отборные, самые интересные и хорошие новости, которые точно не оставят вас равнодушными. Обойдемся без долгих предисловий, поэтому поехали! Поехали! Смешарики будут представлены в новом формате. Полнометражный фильм с настоящими актерами. Стоимость производства составит 408 миллионов рублей. За написание сценария ответственен Сергей Лукьяненко, автор известного произведения «Ночной дозор». Сюжет развернется в будущем и расскажет о команде на космическом корабле, которая оказывается в анабиозе и попадает в симуляцию с персонажами из мультфильма. Ожидается, что фильм выйдет в 2026 году. Бельгийские ученые обнаружили, что динозавры вымерли из-за большого количества пыли. Представляете? Исследования с использованием компьютерных моделей столкновения астероида с Землей показали, что гибель динозавров была вызвана не самим астероидом или цунами, как прежде полагалось, а вместо этого падение астероида привело к формированию огромнейшего такого большого облака пыли, которое поднялось в атмосферу и снизило температуру на целых 15 градусов. Холодрыга. В Китае произошел прорыв в медицине с помощью генной терапии, благодаря которой 10 детей, родившихся глухими, снова могут слышать. Это первый прорыв в генной терапии в Китае, признанный Массачусетским технологическим институтом. Детям был введен перепрограммированный вирус, который помог изменить их организм для обработки звука. Теперь они могут слышать речь, близкую к нормальной, и даже шепот. Это достижение дает надежду не только родителям этих детей, но и всем, кто сталкивается с проблемами слуха. Генная терапия имеет огромный потенциал для лечения разных состояний, и это волнующий прогресс в медицине. В Германии был установлен новый поцелуйный рекорд Гиннесса. Сеть ресторанов Вапиано собрала 465 пар, чтобы совершить итальянский поцелуйчик. Каждая пара должна была съесть спагетти в течение 30 секунд и поцеловаться в конце. Этот рекорд был больше, чем предыдущий, который составлял 433 пары. В Подмосковье дедушка показал грабителю, где раки зимуют. Что же произошло? Воришка украл у ребенка телефон и, довольный, побежал с краденым устройством. Несчастный преступник не предполагал, что на его пути окажется дедуля, который восстанавливал свою аку. Дед ловко подставил ногу, сбил злодея, отобрал телефон и спокойно вернулся к своей механике. Этот инцидент зафиксирован камерой, и это очень круто. Мистика! Великобританский университет открыл новую магистратуру в области, знаете чего? Магии и оккультизма. Университет Эксетера предлагает захватывающий курс, который погружает студентов в историю магических наук и их влияние на религию, общество и науку. Авторы курса обещают использовать как традиционные методы обучения, так и неординарные опыты, всякие магические, фигические, чтобы расширить границы познания. Топливо из перьев куриц. Ученые из ETH Zurich нашли способ использовать куриные перья для производства важнейшего компонента для водородных топливных элементов. Водородные топливные элементы могут генерировать энергию без выбросов в портативное топливо. Это решение бережет окружающую среду, а также потенциально снижает стоимость водорода. Куриные перья на 90% состоят из кератина, который может быть преобразован в ультратонкие волокна для изготовления мембраны. В свою очередь, эта волокнистая мембрана может быть использована для получения чистого водорода, которого в природе, к сожалению, нет. Исследователи уже подали совместный патент на мембрану и сейчас ищут инвесторов или компании для дальнейшего развития технологии. Новость про биопринтер из России. В одном университете под названием НИТУ МИСИС создали биопринтер для печати мягких тканей прямо в ранах пациентов.
Биопринтер — это роботизированный манипулятор с системой подачи тканевых чернил и особыми датчиками навигации. Расскажем про новый самый острый перец. Селекционер из США Эд Карри создал новый самый острый перец чили в мире. Pepper X, обойдя по остроте прошлого рекордсмена Каролины Риппер, уже был внесен в Книгу рекордов Гиннесса. Создатель провел 10 лет, скрещивая несколько разных видов перца, чтобы достичь такого результата. Pepper X набрал 2 069 000 единиц по шкале Сковелей, на миллион больше, чем его предшественник, представляете? Шведка Карин стала первым человеком с ампутированной рукой, получившим протез с металлическим каркасом и электродами, встроенными в нервы. Протезы обычно являются большим препятствием для пациентов с ампутированными конечностями. Карин же отказалась от существующих протезов из-за болезненного и неудобного крепления, но этот новый протез прекрасно подошел ей, и она может даже выполнять особые манипуляции. Ну а сейчас, друзья, расскажем вам про запрет бензиновых автомобилей. В Стокгольме в 2025 году вводится запрет на автомобили с бензиновыми и дизельными двигателями в коммерческом районе центра города. Запрет призван снизить загрязнение окружающей среды, уровень шума и поощрять использование электромобилей. В других европейских столицах также действуют ограничения на бензиновые и дизельные автомобили. Амстердам стремится к 100% электрическому транспорту к 2030 году, а в Париже и в 77 близлежащих городах в будние дни на 12 часов в день по будням запрещены дизельные автомобили, выпущенные до 2006 года, и бензиновые, выпущенные до 1997 года. Ловить порцию милоты. Маленький, милый опоссум выбежал на поле во время матча по американскому футболу. Бежал и прибежал. В конкурсе Dogwin в Перу собаки, переодетые в костюмы пиратов, ниндзя и невест, соревновались между собой. Хозяева этих питомцев старались создать самые оригинальные образы для своих любимцев. В итоге жюри выбрало 3 лучших костюма, которые вызвали наибольшее восхищение зрителей. Победители были награждены призами в виде корма. Конкурс Dogwin проводится ежегодно в честь, конечно же, Хэллоуина. Это были самые добрые и хорошие новости за прошедшее время. Все актуальные ссылки на наш подкаст будут в описании. А на страже вашего ментального здоровья, как всегда, были Сашенька Бахарева И Ефимушка Чайка. Пока-пока! Подписывайтесь, ставьте лайкосы. До встречи. Лайкосы, я типа модный. Лайкос ставьте.